Песня легенда, светлый исток, каждым звуком своим и каждой строкой источает поток светлых чувств и небесных знаний. Тех знаний, что ведут к счастью и к созиданию. Вся песня и звучанием, и содержанием греет душу мою и озаряет мое сознание. И встреча с новинкой совершенно по-новому открыла мне то, что умом понятно, а сердцем и душой услышалось, словно впервые. Меня покорила гитара, друзья. А вначале она звучит и каждой струной своей, словно бы настраивает струны души моей навстречу небесным истокам любви и счастья. На протяжении всей песни гитара созвучит каждой смысловой строке, а в завершении словно бы создает возможность ощутить и осознать, откуда к нам приходят чувства знания и как возможно их душой принять. Это чудо встречи, которое поспособствовало и тому, чтобы отнестись глубинно к содержанию. И каждая строка открылась по-новому, а куплет повтор, словно снова бы куплет напоминания. Откуда к нам приходит счастье и такое знание? И знаете, друзья, прямо сейчас, после неоднократной встречи с новинкой, открылось вот такое новое, о чем голова знала давно, а сердце и душа ощущать только-только научается. А открытие такое, что удается ощутить благодаря этой удивительной песне, что на самом деле, только находясь в наилучшем состоянии, а это и есть счастливое состояние, только с наилучшим отношением, а это и есть счастье жить и принимать жизненные события как данность. Вот лучи светила, высветили же все вот это, да? И только тогда я могу принять наилучшее решение на данный момент жизни. И вот это вот счастье, которое звучит в каждой строке, этой песни, оно задело струны моей души. Оно смогло, именно счастливо передать благодаря тому, что очень и очень захотелось по-новому узнать, а в чем оно, истинное счастье? Ведь такая же истина простая. И уметь видеть во взоре другого человека взор небесный. И уметь совместно идти по выбранному пути к небесному истоку. Да, ликующе говорит сердце. Всего около 3 минут звучания счастья. А именно из таких минут могут складываться часы и дни и годы истинного, настоящего, желанного счастья. Счастье жить на солнечной земле. И творить все то, на что сейчас способна душа и сердце.